Нормально стучит. А газу подаешь, он еще больше начинает стучать. Такой вот красивый автомобиль. Готовим блок тихонечку к сборке. Он красивый, чистый. Отверстие под установку масляных форсунок. Расточили, помыли, продуваем. Специалисты изучают камень. Разобрали. Каменный кокс. Ну, какой-то вот кокс из выпуска вот такой вот. Колпачки прям бежали или все вместе, или что? Ну, не колпачки, и масло с этих. То есть вот прям... Вот они. Ух ты. То есть это вот все внутри. То, что не отмыли на первичной мойке грубой, сейчас будет чиститься, домываться. То есть оно прям по стенке клапана ходило, тогда, да? Так, видишь, канал насколько даже. То есть, видишь, насколько он. Мотор-то не ехал. Прям явно масло горело. Да тут Вот четвертый самый-самый. канал заужен. Видишь, Вот этот белый налет, это именно масло. А чё ж так пробег-то ведь не такой огромный? Ну, колпачки. Колпачки, кольца. Клапана такие вроде. Когда колпачки на впуске будут хорошие, след от масла, и на впускных клапанах. Так они тут на обоих. Кольца, да? Впускные, кстати, чистые. Готовим ГБЦ к сборке. Стало все чистенько. Клапана очищаются все. Подписываются, как были. Здесь все чисто, башка отмыта. Плоско сделано. По запчастям стараемся в основной массе использовать оригинал. Проверять все. Различные сальники, резиночки, прокладочки, термостат. Оригинальная цепь. Еще много всего. Задний сальник коленвала, все резиночки, все оригинал. Цепь еще не вся пришла, все тоже оригинал. Колечки, крышка только не оригинал. Прокладка ГБЦ. Проверяли, смотрели разные ролики по ним много. На всякий случай смотрели все эти символы, отливочки, буквы, чтобы все было оригинальное. Ну там фильтра в двигатель, масло, салонник. Тоже все будет поменено. Голова собрана, колпачки новые, все оригинал. Прокладочка вот сюда будет. Проверяем зазор колец, пока он нам не нравится. Смотрим зазоры. 0,1. Автовельт у нас, да? Ну да, надо все проверять, проверять, подтачивать ровненько, очень аккуратно. 0,15 уже наполовинку где-то лезет. 0,5. 0,5. Вот, 0,15, да. О. С трудом? Ну, еле-еле. Еле-еле. Ну, типа 0,13. А должно ну, быть, автовельт. должно быть 0,2, 0,3. Сделаем. Колено дома. Меняем резиночки. Сборочный спрей ликвимоли на вкладышах. Первый этап болтов протянули. Крутится изумительно. Теперь дальше протягиваем на 125 градусов. 125 смотрим. Готовимся к установке поршневой. Паста, не реклама. Вкладыши с покрытием по артиклю. Ремонтная поршневая собрана, шатуны старые. Поршня автовельт. Кольца надо все перетачивать, проверять зазор. Не совпадал прилично. Смотрим, как работает маслопросмука. Ничего не касается. ГБЦ протянуто моментом нужным. 3-4, 2 раза по 90. Будем отмывать, разбирать клапанную крышку. Все резиночки меняем, все прокладочки оригинал. За всем надо следить. 4 стоит новый. Ставим крышечки. Натяжитель установлен. Клапанная крышка подвергалась тщательной мойке. Много всего отмыто, грязи. Сейчас будем ставить ее. Готовим к установке поддон. Сейчас наполним маслонасос. Все чистенькое. Красиво стало. Наполняем маслонасос маслицем, потом еще стартером, но чтобы первый пуск был прямо, масло выходит порядка 100 грамм. В установке сейчас будет помпа, прокладочка оригинал, помпа еще походит, нет смысла иметь исправное
На новое, да? Да. Вот так лучше делать. А то все меняют тут все скопом. Да, все тогда на новый менять, и шкив на новый менять. Так и машину. Все, и блок на новый менять, и машину на новую. Что? Болты на новый менять. Болты надо новые, да. Вот эти просто помыть хорошо. С другим номером, которое 500, увеличенной производительности, по номеру 500. Все-таки форсунки в блок врезаны TD. Много статей по этим маслонасосам. Поставили вот по последнему номеру, которая даже отличается, которая шла здесь. Здесь и маслофорсунок не было, и двигатель первой генерации, так сказать, что ли. NH-ник. Герметик надо наносить лучше по мануалу. В разных местах разная толщина, где соединяются различные элементы. В таких местах лучше сделать потолще. Но в мануале все прописано. Готовим коробку к установке. Сальничек тоже свежий. Так. Много что уже установлено и готово. Сейчас попробуем залить масло и покрутить двигателем стартером. Посмотреть на давку. Вкручиваем переходник. Первый запуск самый важный. Доливаем масло, проливаем. Так. Все пошло везде. Наполняется? Ой! Новый маслонасос что творит, да? Наполняем маслицем. Вполне идет. Собираем навеску, генератор. Кондей пока висит. Сейчас накинем выпуск. Проводка, охлаждение. Будем готовиться к запуску. Все собирается. Привода смазываем. Гайки смазываем. Сейчас будем смазывать шлицы из коробки на редуктор. Термостат меняем на неоригинальный, на 82. Стоял на 88. Стоит он вот здесь. Ну, он оригинальный, да, но с других моделей. Да, это Hyundai. Дроссельный узел стал чистым, как и коллектор. Снимаем старые резиночки. Все меняем на оригинальные, новые. Все везде обновляем. Прокладки впуска, термостат. Все различные резиновые уплотнения. Готовим к установку раздатку. Угловой редуктор, точнее, это не раздатка. Японская смазка в корейское ведро. Фильтр был грязный, воздушник. Меняем на новый. Масло автомата будет такое. Возим такими полубочками. Будем заливать. С заменой масла в автомате будет первый пуск. Цепляем манометр. Сразу смотреть давление масла. Крутить двигатель стартером. Что же, пробуем. Посмотреть, что будет. О, давление пошло. Хорош. Свечки NGK Иридий проверяем. Интересно, интересно. Конечно, буду орать. Жить. Первого раза. Нормально давит. Работает, греется, реально с первого раза завелся. Ну, по шимасам накачивали натяжитель, мотор, стартером крутили без катушек и форсунок, и свечей, всего, естественно. Первый, второй запуск двигателя работает чудно. Давление масла, новый маслонасос, переменные производительности, плита работает чудно. После капиталки, ремонт двигателя, ремонт полного привода, замена масла в автомате, соответственно, дел по машине много. Классика салонного фильтра. Стоп, масло закапало. Сейчас, значит, На горячую залили. Потечет, закрывай. Как струйка Можно ее вставить, Ага. ее потечет, просто закроешь.
Давай. Представляете? Такая уверенная струйка пойдет. Уверенная струйка. Заливаем свежее масло. Свежее масло. Уверенная струйка. Закрываем. Все, хорош. Прям пошло. Ну, типа 2 литра долилось. Угу. Да, такой автомобиль из вас может высосать много денег. Мотор, говно. G4 еще хуже. Недочетов масса внутри двигателя, конструкция печаль. Ремонт полного привода тоже обошелся в копеечку с заменой вскрытия автомата, заменой дифференциальной чашки, заодно масло, фильтр, ремонт втулки, точнее вала раздатки, с заменой шлицевой части, новая поршневая, масло форсунки, все дела. Но, конечно, да, ресурс этого двигателя еще хуже, чем G4 KD с автомобилем за 1,3-1,5 миллиона. Сколько они там сейчас стоят плюс-минус. Еще можно прилипнуть на 250 плюс. Навели лоск в подкапотном пространстве, чтобы стало все красиво. Аккумулятор сейчас дополнительно проверим. После зарядки нагрузочная вилка на сопротивление. Еще раз заедем, все завесим, проверим все жидкости. Контрольно повесим уже снизу защиту, пыльнички, все остальное. Автомобиль еще хорошо помыли перед сдачей клиенту. Завтра будем сдавать. Приберемся в салоне, все пропылесосим, помоем. Небольшая такая чистка, чтобы все было красиво. Автомобиль заезжал, у нас еще был снег. Поедет на переобувку. На дворе уже, можно сказать, лето. Такой вот ремонт получился. И капиталка двигателя G4N, 14-15 год, пробеги тут небольшие, 130. И коробка обслужилась, и угловой редуктор, полный привод работает. СТО, мастерская Митсувод. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Навели еще дополнительный лоск, чтобы все прям было как. Машина с салона, с завода, все черненькое, красивенькое, помытое. Работает тихо, отменно.